Как же я любил, когда в школе наступали дни открытых уроков, приходила комиссия, а меня просили: Влад, пожалуйста, не приходи, не порти нам статистику. Я человек гордый, извините, если не хотите, не надо. Я с радостью сидел дома, пока открытый урок не случился по геометрии. Я обожал геометрию, правда, я всегда по ней тройки получал, такие абьюзивные отношения с геометрией. Наверное, поэтому я потом стал архитектором. Это был единственный предмет, по которому у меня было 3,6 средний балл. Остальные были ниже. Математичка снова попросил меня не прийти, но вы бы видели ее лицо, когда я вошел в эту дверь, будто бы за мной 1000 взрывов. Очень уверенно и вальяжно сел на свое место, поднял руку и сказал: я хочу к доске. Ее затрясло так, но она знала, что от меня можно ожидать чего угодно. Она сделала вид, что не заметила, потом пошла по журналу, пропустив мою фамилию. Я понимаю, говорю: извините, а буква Г, я,